под звездами в кромешной ночи. Два поезда на станции стоят. Один из них на юг, на Сочи, другой на север, в холодный Ленинград. Он ехал на юг и хотел покурить. Она на север, на перроне кофе попить. Случайный взгляд пересекся в ночи. В глазах ее он увидел море тоски. Она рассталась и снова одна, и он одиночество выпил чашу до дна. Они смотрели друг другу в глаза, и мысль промелькнула: а если судьба? Недолго стоят в ночи поезда, а вдруг на перроне лишь одна, и дарит ей свет большая луна. Быть может, она для него создана. Зеленый сигнал загорелся в ночи. Поплыли в окне перрон фонари. Поезд отправился тихо на юг. Все дальше и дальше поезда звук. Он ехал на юг, он думал о ней и мечтал лишь о ней. А за окном море огней, светились вдали за окном города. Ему не уснуть, с ним одна лишь мечта. Быть может, когда-нибудь встретит ее, и будет у них все двоих хорошо. Недолго стоят в ночи поезда, а вдруг на перроне лишь одна, и дарит ей свет большая луна. Быть может, она для него создана. Летят по нитям стальным поезда, и в каждом из них может чья-то судьба. Пускай встречаются наши пути, и пусть повезет кому-то в любви.